я тоже когда иду, то есть тут вечером перестовали, тут не было что-то, народу было пиздец, тут все было заставлено, там на всех горках машины стояли, но... Не, ну Солярис, я тебе скажу, что я плачу, но я очень точно. Ёбаный в рот. А как его так занесло, блядь? Пиздец, блядь. Нахуй я рассказал тебе, да? Да ничего. Только не говори, что ты ехал туда. Передний бампер сломал. А он ехал, блядь, навстречу, его занесло, блядь. И он нам это передний бампер сломал. Мы только вот из дома выехали, поворачивать на это. На Мочищенское шоссе, блядь. Мы едем с Игорем, разговариваем, из того ни сего, Игорь, слышу, ёб, и тормозит. И этот, блядь, его несет. Мы только что вот остановили, сейчас вызовет Игорь комиссара и гаишника. А, здравствуйте. Я ему